Приветствую всех, меня зовут Наталья. Мой отзыв о сеансе с Сергеем Коневым. К Сергею я обратилась в период, когда у меня уже продолжительное время болело горло и непроходящий кашель уже измучил меня. Я просто не могла даже спать ночами. В сеансе с Сергеем мы исцеляли мое горло и мой кашель. И чудо свершилось. После сеанса мне захотелось спать, и сон был такой сладкий, исцеляющий. После сна кашель у меня стал не такой сильный, я стала откашливаться, и буквально на следующий день уже ни кашля, ни горло не болело, это уже этого ничего не было. Это для меня такое чудо, и в тот момент это было таким облегчением для меня, за что я очень благодарна Сергею. Он супер мастер, у него здорово все получилось. И мои мучения после сеанса в скорости закончились, вот особенно от кашля. И я всем рекомендую. Сергей просто творит чудеса, у него здорово получается. Обращайтесь, он обязательно вам поможет, он вас исцелит. Всем пока.